У нас по бюджету передбачено было 16 миллионов. На сегодняшний день мы должны были получить 7 миллионов. Мы их, в принципе, получили с державы, станом на 1 травня. Но у нас есть борт минулого року 5 миллионов. И на сегодняшний день, в первую очередь, выгасим борт 2012 года. Как будет дальше финансирование, ну, это зависит от э, наполнения нашего державного бюджета. Я думаю, что все-таки все те 16 миллионов, что предотвращены, мы отрываем до конца ровно. Mm -hmm. э, еще до информации, которая прозвучала у нас по интернету, о том, что переход на адрес урожайного домового, эта информация пока нами не подтверждается. То есть на сегодняшний день идут просто разработки, методики, анализы, обсуждения. Но конкретных, конкретных документов, и тем более, что Венецкая область будет тем пилотным районом, той области пилотной, где будет как бы, проводиться этот эксперимент, и на сегодняшний день данной информации у нас нет.